28 октября 2013 года, 11:38 Московского. За окнами осень при всех целуется с утра ближним дождем. На ней ничегошеньки, даже сандали, одно ее шафрановое просторное, словно шатер соловьиный полет. Ох, и уютно вдвоем. Но как долго они так протянут, не знает никто. Нарядная ветреница задумчивая мерцает полуулыбкой. Ее кавалер в длиннополой мышиного цвета накидки зовет ее ракотовой статуэткой. Моя память не более, чем решето. Я помню глаза ее в свету персидской огненной бирюзы и дрожащие губы, неприемлющие нечаянных прежде утрат. Даже парк, где пруды воды и кругом вензеля помазанника. Но чего она гневно пиздела мне помазанная? Я запомнила. Вариант наболтала мне.